Я включил. Так, всем привет. 15 января. Сработка жерлицы двухногой. Кто-то там сидит, короче. Надо раздубать. Да. Первая поклевка, время 12 ночи. Да, вообще Ёрш не берет ни хера, тварь. По-моему, мелочь, блядь. Как раз не сработка. Подтяги сейчас не поймешь. Ну кто-то есть. Кто-то. Я думаю, это налимп. Наш брателло налимп. Ну не особо мелкий. Сопротивление пошел. О нет, очень мелкий. Ну уж не очень. На тюлю взял, прикинь же, все молчат. Настроим, Лех. Сейчас, грубо говоря, вторая поклевка. Да. Нормально? Ну. Старайся покрупнее, но. Так уже снимаю? Да. Чё? Так, вот у нас поклевка у Эдуарда. Время 1:30 ночи. Самая береговая жерлица сработала. Есть что-то? Не чувствую ничего. Маленький, может, пиздюк содрал, бля. Флаг сработал, нихуя себе. Да. Ветра нету, бля. Пожевал. Пожевал и бросил. Мелочь, сука. Мелочь. Вырубай. Как раз. Че мотает? Гад. Что включил? Да? Вот у нас сработка жерлицы даже. Наглядно видно, кто мотает. Значит, сидит засранец. 10 минут назад у нее была же сработка, но он пожевал и выплюнул. А сейчас вот снова. Мне кажется, тот же самый. Давай, что ты? Че, я не знаю. Держи. Так, мотает. Все, он домотал. Щукарь, да, типа? До конца, видишь, домотал. Ну, тяжку дает. Ну, кто-то там есть. Ничего. Не мелочь? Нет. Нормальный. Бля, что, не уши тот же? О, ништяк. КГ. Килограммчик. Поздравлямба. Спасибо. Взял на тюльку, да? Тюлька, да. Красавчик. Вот только взял он. Вчера под берегом. Тюлька, да? Тюлька. Без тяги на тюльку. Видишь? Угу. Ну вот мы только что ее насадили. С тобой я насадил ее. Этот же, наверное, и повторил. Все, трасса несем. Ладно. Под берегом. Дай, Погорка где? Ага, где я даже не знаю. Пиздец, я не могу поднять. Тихонько. Да уже. Бля, нихуя себе. Давай без это. Не кричи. Тихонечко, тихонечко работай. Подальше ее, да, конечно, давно уже все. Эдуард, торфей. Ну, я очень рад за тебя. Давайте иди тихонько. Леску подальше. Это зацеп, бля. Что так туго-то идет? Идет и? Ну, так. И это обратки. О. Есть? Бля, сошел. Ну ладно. Илюха! Меня тут на тюльку взял. На колокольчик взял, на тюльку. Не знаю еще. Вроде неплохой. Тяга. Взял.